Всем привет! Сегодня мы ищем игрушки в банках с пластилином Play-Doh. Голубой цвет, фиолетовый цвет, розовый цвет, желтый цвет, зеленый цвет и красный. Давайте возьмем голубой шарик из Play-Doh. Кто у нас здесь спрятался? А здесь у нас спряталась куколка Monster High Дракулаура. Смотри, какие у нее интересные волосы, розовые с черным. Теперь очередь фиолетового шарика. А это у нас кот Матроскин из мультфильма «Дядя Федор, пес и кот». Теперь посмотрим розовый шарик. А это мышонок Джерри из мультфильма «Том и Джерри». В руках у него мороженое и на голове очки в форме звездочек. Ищем игрушку в желтом пластилине. Кого же мы тут увидим? Это свинка Розочка из мультфильма «Маша и Медведь». Это любимый объект для Машиных проделок. А кто же у нас в зеленом шарике? А в зеленом шарике у нас сама Машенька. Посмотрите, она добрая, веселая, любопытная девочка. Машу все знают. А последний наш шарик красный. А это Патрик из мультфильма «Спанч Боб. Квадратные штаны». Он любит играть с губкой Бобом, пускать пузыри и смотреть телевизор. Смотри, какие у него штанишки. Ребята, на этом все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь. Всем пока-пока!